5 лет в тюрьме, и ты уже сломался. Ну ты и слабак. Ничего я не сломался. Каждую секунду я знал, кто я и что я. Извини, я все испортил. И теперь хочу попробовать исправить то, что... Созвонимся. Мне не нравится, кем я стал. И тогда мы станем посредниками не только на Балканах, но и во всей Европе. Когда об этом узнают, начнется полный бардак. Я хочу как бы открыть фирму. Чего ты себе напридумывал? Я хочу заниматься чем-нибудь другим. Я тебя не узнаю. Давай я тебе по-братски помогу зашибить Дингу. Хватит уже. Моя работа, моя проблема. Что я не скажу, все не то. Что не сделаю, все Ты не так. вообще уже, я тебе разрешила видеться с Лукой. Спасибо, что разрешаешь видеться с собственным ребенком. Царь, не волнуйся. Все в порядке. Они приехали в мой город, чтобы отобрать мой бизнес. Ты должен всех их уничтожить. Братья остаются братьями, даже когда поссорятся. Нельзя допустить войны, иначе начнутся проблемы. Война — это не проблема, а решение. Лучшее, что нас ждет, это если они пошлют кого-то, кто умеет хорошо целиться, чтобы мы не подыхали в луже крови 3 часа. Если бы ты себя не вел как слабак, они бы себе такого не позволяли.